В 70-е годы прошлого века в Боржомском заповеднике ученый Ясон Бодридзе, один из лучших специалистов по поведению волков, провел смелый эксперимент. 2 года он прожил в волчьей стае, гнался за оленями, спал на земле и спасался от медведей. Несколько месяцев зоолог готовился к встрече со стаей. Наблюдал за волками издалека, подкладывал на тропинки куски одежды, пропитанные собственным запахом, чтобы животные привыкли к нему. Позднее состоялась и долгожданная встреча с вожаком стаи. После первого взгляда глаза в глаза с волком Ясон Бодридзе долгое время не мог прийти в себя. Но в итоге стая приняла его, хотя ученый и был в ней лишь сторонним наблюдателем. Бодридзе спал в бурке, разжигал костер, но вдали от волков, помогал в охоте и иногда ел мясо вместе с хищниками. При этом Ясон Константинович всегда подчеркивает, что не входил в социальную систему волков, то есть не занимал никакого места в их иерархии, не имел определенного статуса. Иногда ученый отлучался домой, ведь там его ждала семья, дети, а придя в лес, чтобы встретиться с волками, Бодридзе издавал протяжный вой. Благо, выть по-волчьи он научился мастерски. А ведь принято считать, что волки — это беспощадные хищники, не подпускающие к себе людей. В сегодняшнем выпуске мы покажем, какие еще распространенные байки о северных животных являются ложными. Вы увидите, почему медведь не является безмозглым убийцей, и узнаете, что писец вовсе не милый няшный зверек, а настоящий арктический хулиган. А если вы досмотрите наш выпуск до конца, мы покажем, кто, по верованиям северных народов, сотворил Землю. Поехали! Миф. Медведь — это бездумная машина для убийства. Если встретил, все, пиши пропало. И, конечно, он обожает мед и ест его ложкой, в чем неправда. Медведь не монстр, а прагматик. Он не охотится на людей ради спортивного интереса. А мед он, конечно, любит, но его рацион на севере на 80% состоит из растительности. Он скорее сборщик ягод и корней, чем свирепый хищник. Реальность. Стереотип о глупом звере разбивается о традиции эвенов. Они не просто охотятся, они ведут с медведем настоящий диалог. Пример тому — история старшего лаборанта Юрия Слепцова. Момский район Якутии. Охотники-эвены находят берлогу, но они не взламываются туда, они шепчутся. Когда зверя добывают, охотник приговаривает: «Это не я тебя убил, это вон тот пришлый русский виноват». Ученый Слепцов, услышав такие разговоры, возмутился: «Как так? Я же просто стою рядом». На что ему ответили: «Тебе уезжать, а нам здесь жить. Пусть медведь на тебя и обижается». А знаете, что делают с глазами убитого зверя? Их накрывают мхом или камешками, чтобы он не запомнил лицо охотников. Это не жестокость, это признание. Перед нами личность. Сами северные добытчики называют медведя дядя, но никогда по имени, потому что имя — это сила. Так что миф о безмозглом убийце разбивается о простой факт. Миф. В тундре бродит волк-демон Амарок. Он вдвое больше обычного, охотится на одиночек и откусывает им головы. В чем неправда? Современный полярный волк Canis lupus arctos уступает в размерах своим ископаемым предкам. Но легенда об Амароке предположительно не ложь, а память об исчезнувшем виде. Реальность. В 2018-19 годах в Якутии нашли голову плейстоценового волка. Возраст 40 тысяч лет. Длина черепа 40 сантиметров. Вот такую историю рассказывают о случае на Аляске местные жители. 2011 год. Национальный парк Денали. Лагерь охотников. Ночь. Вдруг дикий вой, крики, выстрелы. Охотники выбегают на помощь товарищам, но находят только пустой лагерь и огромные следы, уходящие во тьму. Те, кто успел заметить силуэт, клялись: это был не медведь. Слишком длинные ноги, волчья стать, но габариты медведя-гризли. Миф. Лиса-воровка и трусиха. Доверять ей нельзя. Она сама по себе, и приручить ее невозможно. В чем неправда? В бурятском языке слово «лиса» — «унеген» и «правда» — «унен» очень похожи. Некоторые лингвисты находят здесь сакральную связь. Лиса — существо, знающее истинную цену вещам. Автор книги «По следам северного оленя» Ольга Роднаева провела лингвистическое расследование на тему лисиц. В бурятско-монгольских словарях лиса и писец долгое время считались одним словом. Но почему? Это дело не в биологии, а в магии. Белый цвет — сагаан.
Это цвет материнства, молока, истока. Лиса стала архетипом женщины-прародительницы. Это не просто зверь, это тотем. Лиса в фольклоре народов Севера – невеста, оборотень и хранительница очага. Так что, когда мы видим лису, крадущую рыбу, мы видим не вора. Мы видим прабабку, пришедшую за своим добром. Миф. Писец – это просто белая лисичка. Милая, пушистая, безобидная. Символ Арктики и вообще настоящий лапочка. Что не так? Писец – это уличный бандит Заполярья. Стереотип о невинности разбивается о его пищевое поведение. Это всеядный воришка, который не ждет милости от природы, а берет все, что ему нужно. И даже крадет пищу у медведей, а порой и у людей. Вот что рассказывают про песца полярные вахтовики на одном из форумов. Песцы давно поняли – человек – это движущийся холодильник. Один из очевидцев рассказывал, песец стащил пакет с пирожными прямо из тамбура-балка. Но главное, песцы терроризируют белых медведей. Фотографы не раз снимали, как крошечный песец преследует огромного хозяина Арктики, чтобы утащить кусок тюленя. Миф. Росомаха – это агрессивный, вечно голодный зверь-одиночка, который лезет на рожон и убивает все, что движется. В чем неправда? Мы привыкли, что росомаха – это животное, но в северорусской и белорусской мифологии росомаха – это вообще женщина. Разоблачение. В XIX веке этнограф Павел Древлянский описал росомаху как чудовище с телом льва и головой женщины, которая нападает на молодых парней и высасывает мозг. Позже исследователи доказали, Древлянский просто скомпилировал образ русалки, ведьмы и лесного духа, назвав это росомахой. Реального зверя это описание не касалось. Реальность. Реальная росомаха – зверь-интроверт. Она избегает человека. Ее сила не в мифической злобе, а в биологии. Когти полуметровые. На самом деле меньше, но мифы любят гиперболу. Челюсти дробят кость. Но при этом она мать-героиня. Самка росомахи заботится о детенышах до 2 лет, обучая их сложным маршрутам в горах. Так что образ женщины с длинными пальцами в поле – это не про зверя. Это про страх перед женской магией, а росомаха-животное просто хотела, чтобы ее оставили в покое. Миф. Белая сова – это друг человека, романтичный спутник волшебников, символ мудрости и лучший помощник. Реальность. Вот реальная история, случившаяся в январе 2014 года. Представьте, Вашингтон, редакция «Вашингтон-Пост». На парапет садится белая полярная сова. Журналисты в восторге, а вот ученые в панике. Совы никогда не залетали так далеко на юг. Оказалось, что причина такой нетипичной миграции – всплеск популяции леммингов в Арктике. Сов стало слишком много, и молодняк отправился на юг искать свободные места пропитания. Но осадочек у ученых и журналистов остался. Белая сова – это не персональный Хогвартс-экспресс. Это машина для уничтожения леммингов с размахом крыльев под 2 метра. Миф. Птицы на севере – это просто мясо, перья и яйца. Фауна, не более. Главное заблуждение. Мы думаем, что мир создал Бог или Большой взрыв, а народы Преамурья знают – мир создали утка или гагара. В нивской мифологии первое яйцо некуда было положить, кругом вода. Тогда утка-черок выщипала пух у себя на груди, свела гнездо и только потом снесла яйцо. Из яиц вылупились утята, они свили новые гнезда, гнезд стало так много, что они срослись в остров. Потом появилась трава, кусты, и только после всего этого – люди. А знаете, почему у гагары острый клюв? Потому что она ныряла на дно первичного океана, чтобы достать песчинку. Из этой песчинки выросла суша. Дорогие друзья, на этом наш сегодняшний выпуск подошел к концу. Обязательно напишите в комментариях истории, о каких зверях или птицах понравились вам больше всего. А может быть, вы и сами наблюдали за этими животными в дикой природе. Не забудьте поставить лайк, если наше видео вам понравилось. Активируйте колокольчик, чтобы ничего не пропустить. И обязательно подпишитесь на наш канал, если вы до сих пор этого не сделали. А с вами был Ямал Медиа. Увидимся!